Так, всем привет. В общем, если появился стук в ходовой части, сейчас покажу, как определить, как можно сделать экспресс-диагностику. Значит, поднимать машину не надо, это переднее колесо. Я заведомо знаю, что у меня здесь пришел в негодность рулевой наконечник. Он у меня уже люфт на нем. Значит, что нужно сделать? Машину подвешивать не надо, просто берете в таком состоянии и колесо шатаете влево-вправо, и оно будет у вас, вы услышите характерный стук. Вот таким вот образом. Вот слышно, что есть люфт. Это неисправность рулевого наконечника. Так, задняя стойка. Значит, на задней стойке, если появился сзади стук, тоже экспресс-диагностика. Значит, стук может быть в задней стойке, есть вверху уплотнительные такие барабанные эти резиночки, такие бублики их называют. Нужно разбирать сзади стойку сверху и смотреть, не проживались ли бублики. Либо есть еще уплотнительное кольцо на самой пружине вверху. И вот тоже нужно смотреть. Но со стойкой у меня все нормально. Значит, я также заведомо знаю, что у меня вышли из строя задние сайлентблоки. Вот они на балке там цепляются внизу. Сейчас я их буду менять. Значит, как проверить? Тоже машину подтягивать не надо, поднимать. Берете просто заднее колесо, двумя руками обхватываете и толкаете его влево-вправо. И у вас будет видно люфт. Вот эта балка, вот эта вот балка будет ходить туда-сюда, влево-вправо. Так я не покажу. Сейчас, секунду. Вот так отлично. Сейчас я возьму колесо двумя руками. И вот видно, как ходит ходором. Вот это пришел в негодность задний сайлентблок. Значит, хочу сказать, стук от изношенного заднего сайлентблока очень сильно слышно, когда вы переезжаете через рельсы. Вот такое ощущение, как будто вы по рельсам прямо вот на поезде едете или на трамвае. Такой стук вот жесткий идет в машине. То есть машина не тихо проезжает, а с таким вот стуком прямо по корпусу. Поэтому это характерный звук для износа заднего сайлентблока. Так, значит, определили, что у нас вышел из строя сайлентблок и вышел из строя рулевой наконечник. Значит, сайлентблок на черри амулет выглядит вот так. Как его поставить и какое устройство можно собрать в домашних условиях, это у меня есть на канале. Вот оно. Там подробно у меня все расписано, как что ставить, вот, как вкручивать. В общем, ссылку оставлю в описании на установку сайлентблока в черри амулет. Ну, и передний рулевой наконечник выглядит вот так. Он ставится на рулевую рейку, слева-справа, это R, там правый, есть еще левый. Вот. Накручивается, там все очень просто. Срывается гайка, контролирующая, контргайка, и просто он выкручивается с рулевой рейки, с направляющей, затем этот назад ставится. Но единственное, что вы когда поменяли рулевые наконечники, нужно ехать делать развал схождения обязательно, потому что будет сжирать на шине протектор. Или с внутренней стороны, или с внешней. То есть развал схождения после замены рулевых наконечников обязательно. Ну, в принципе, вот и все по диагностике. На черри амулет я ставлю вот такие вот рулевые наконечники. Сразу, кому может интересно. Вот, собственно, номер его. Неплохие, хорошо ходят.
Вот такая вот коробка. Ну и сайлент-блоки. Тоже такой вот номер, я, по-моему, там показывал. Ну, вот, тоже неплохие. Недорогие и неплохие. В общем, все. Пишите комментарии, что непонятно. Буду по возможности подсказывать. Все, всем спасибо, пока.